Я за солнце. Я за небо. Я за маму. Я за брата. Мы за мир. Равнуки. Невского. Пятачка. Мы помнить должны дату начала Великой войны. Утром фашисты нас стали бомбить, чтобы народ наш навек покорить. Наши про это как только узнали, все на защиту от лицо встали. Так, положив все учебники в стол, дед мой на фронт добровольцем ушел. Утром, когда все спали, фашисты на Брест напали. Хотели врасплох застать, чтоб крепость у нас отнять. Но наши сыграли тревогу, врага мы не пустим к порогу. Оружие в руки взяли, за родину грудью встали. И полетели гранаты, ура! — закричали солдаты. Пошел рукопашный бой, где каждый боец — герой. Прикладом, штыком, сапогом, ножом, топором, кулаком. Пограничники страха не знали, до последнего Брест защищали. Наши долго отступали, но Панфилов как стали, в Москву часа четыре от фашистов отбивали. Танк ползет в Москве украдкой, а они гранатой. Вот бежит фашистов рота, а они из пулемета. 28 храбрецов, молодые, без усов. А командовал бойцами Петру Клочков с усами. А народная молва произнесла его слова. Хоть Россия велика, только позади Москва. Отступать поэтому вроде как и некуда. Друг за другом погибали, но столицу отстояли. Я уже простачок, знаю Невский пятачок. Я к Неве вас провожу, пальцем точно укажу. Берег, видите, другой, он зарос одной травой. Ни деревья, ни цветы не растут для красоты, где снаряды разрывались и осколки оставались. Хорошо, если картошка сможет вырасти немножко. Это все фашисты, гады, победить нас были рады. Только наши насмерть дрались и фашистов не боялись. Кто погиб, тех привозили и в Дубровке хоронили. С той поры могилы здесь и скамейка, чтоб присесть. Здесь я с дедом посижу, в синее небо полежу. На могилу первый ландыш, самый белый, положу. Ничего я не боюсь. А чего бояться? Наш жрец с фашистами не боялся драться. И, конечно, я стремлюсь, вылезу из кожи. Но на деда своего стану я похожим. Начинаю я с утра, делаю зарядку, чтоб любого дрочина смог призвать к порядку. Только бицепс покажу, всем ясна картина. Я как дед сумел бы гнать фашистов до Берлина. На параде в честь победы, что есть ночи, закричу. Если враг полезет снова, я его поколочу. За победу! Спасибо!